Яхин. Это самый, наверное, наш популярный, самый любимый композитор. Прожил тоже, вот он родился в 1921, умер в 1993 году. Прожил долгую жизнь. Я его, например, помню, слышала, как он играет, видела я его в свое время, да, когда училась. Вот это композитор высочайшей пробы. Он совершенствует, я бы сказала, татарской профессиональной музыки и способный конкурировать на мировом уровне. Сохраняя основы народности и опираясь на все достигнутые в музыкальной классике, с предшественниками, он все это переплавил еще в более новое качество, в более сложное качество и создал свою музыку. И здесь даже трудно, пожалуй, найти откровенно, вообще о цитатах речь не идет, а даже о каких-то конкретных интонационных комплексах, идущих от народной музыки. Это все было вот именно в сплаве. Рустам Яхин, выпускник Московского музыкального училища, затем консерватории. Он возвращается в Казань, преподает в консерватории и с 50-х годов занимается только творчеством. Надо отметить, что его музыка самая романтичная. Ни у кого, пожалуй, нет вот такого эмоционального накала. Здесь можно провести аналогию, в первую очередь, с Рахманиновым. Да, с Шопеном, Шубертом, и с ним могут, его романсы могут даже конкурировать с Чайковским, с Римским-Корсаковым, из западной музыки это Лист, Шуберт, Шуман. Надо еще отметить то, что Рустам Яхин первый пианист, притом концертирующий, среди композиторов. Интересно то, что вот такое сочетание композиции и исполнительства, это редко кому, я бы сказала, даже посчастливится иметь такое. Потому что он создает музыку высокого, высшего уровня пианизма и может эту музыку сыграть сам, потому что сам такой пианист. Вот это редкое сочетание. Как композитор Рустам Яхин новатор. Он впервые в татарской музыке создает новые жанры, сонаты. У него для фортепиано, для скрипки есть концерт для фортепиано тоже и для скрипки, сюиты, поэмы. Есть прекрасная поэма для скрипки и фортепиано. Как мы тоже это преподнесем вам, наверное, найдет, если и сам сыграем, да? Вот. Романтические миниатюры, прелюдии, вальсы, экспромты, музыкальные моменты. И, конечно, это множество его жанров, которые все очень любят. Ну, еще раз говорю, что вот особенно у него заметна вот такая вот очень опосредованная связь с народной музыкой. Вот. При всей демократичности он отталкивается от высоких образцов профессионального искусства и сам создает такое высокопрофессиональное искусство, такого же качества. Он еще более смелый, чем предшественники, обогащает свою музыку средствами русской, западноевропейской музыки, импрессионистов, романтиков западных XIX века. Вот такой качественный новый сплав в татарском фольклоре объясняется, опять же, новым, сложным, многообразно утонченным видением композитора окружающего мира. Теперь его герой еще более высокоинтеллектуальный, более сложный внутренне. И поэтому еще больше психологизма, конечно, наверное, у Рустама Яхина. Вот эти качества особенно ярко проявляются в его романсах. Его романсы в основном это мир юношеских восторгов, порывов, трепетной взволнованности, все вот они такие, или там элегичность, мятежность, порой драматизм. Его романсы широко популярны, потому что даже на конкурсе певцов, это 10-й конкурс певцов имени Глинки, из 13 участников из разных стран включили, 13 из всех включили в свой репертуар романсы Яхина. Лучшие романсы «Анталмим», я называю только малую часть, просто что вот сейчас на памяти. «Анталмим», «Забыть не в силах», «Кугулемде яс», «В душе весна». Это вообще, я сказала татарский, аналог «Весенней воды» Рахманинова, да? Да, «Есть чичаген из мамина мечин», «Не срывается ты для меня». «Дим эстенде», это мой любимый романс, тоже прозвучит сегодня. Вот, и, значит, вот сегодня вы услышите сейчас по порядку «Анталмим», «Забыть не в силах» на слова Нугмана, исполняет Надя Игнатьева. Я не буду заново повторять, наш ансамбль, он перед вами, он все время участвует. Потом прозвучит «Дим эстенде» над Демой на слова Беккола. Данис поет, и «Кумулемде яс» он же споет. «В душе весна» на слова Насирим. Вот.